Доброе утро! Сегодня у нас уже 3 июля, и мы продолжаем наше путешествие по Харьяне с этим замечательным человеком. And, introduce yourself, bro. Maybe people come both from Imranagar and Haryana, and I with you, my brother Nick from Russia, and come my home, and you enjoy with me. This is the milk. And fresh milk from cow, and then hot from the under hot with the with slowly, and this is for 7 to 8 hours. Then is completed hot. Then his butter is alone and. Они берут коровье молоко, поджигают коровьи лепешки и ставят вот сюда в такую вот тару, вот там вот молоко. И оно греется 7-8 часов. И потом, what is next after 7-8 hours? After 7-8 hours, I see you next video. А, говорит, потом покажет. Это что-то типа нашей молочной продукции, которая называется ряженка. Вроде так, да, называется этот молочный продукт, который томится на огне, на медленном, в течение долгого времени и меняет цвет. Вот обратите внимание, то, что здесь молоко тоже потемнело немножко. То есть у него цвет такой вот карамельный. Потихоньку оно меняет цвет. Вчера мы пили такое, но сегодня проведем вам конкретную экскурсию по дому Випана. Вот этот большой дом, я вам сейчас предысторию расскажу. С одной стороны живет... In that side you stay? Yeah. And this side? This side my uncle, yani my sister, my uncle, my father, brother is stay here. Okay, like one family, but one sister stay there, one sister living there. One brother, yani two brothers and two sisters, same house. Same house, but separate, sides. Ну, с разных сторон живут одни и те же родственники, одна сестра. И мама Випана. This is the milk and come here. Yeah, then is the machine is here. No, show what inside. This is the milk. Then come here. Which milk? Same milk. Same what milk is? And raw. Then butter is separate. And this is lassi. Вот это вот все это масло. И это называется lassi. Понимаете? То есть вот то молоко, которое мы видели, которое томится 7-8 часов, вот оно. И дальше, what is next after this? This is butter and this is the separate the with see and butter and take in a burton then. Okay, you will take this butter and put in fridge. Please and after if you take is the hot then in the main ghee. I see you. Okay, you will make ghee after butter. After butter. And what you will make with this things right now with this machine? This machine is the after hot of this process. Then machine is the butter and lassi is alag make along with you another any alag alag बन जाएगा जिसके बाद हम butter को अलग कर लेंगे और ये अपना lassi रह जाएगा. Speak Russian, bro. Russian people don't know what you did. Пишите в комментарии, кто что понял. Ну, в общем, эта машина отделяет сливочное масло от молочного продукта, который называется, как по-видимому я понял, ряженка. Ряженку же, да, так делают? Подсказывайте в комментариях. Окей, what is next? Next is the butter is hot. Сейчас еще что-то покажет интересного. Что-то я их тут озадачил. А вот оно масло ги или баттер. Баттер из вот in the with the gas. Then it came here ги. А? Then butter is collect. Wait. Okay, you collect butter and put in gas. Прям переживает парень. Хочет все это рассказать, но знание английского тоже ему не позволяет. А, вот он говорит, откладывает масло в холодильник. Butter is collect here. А потом растапливает. Then here is the hot from gas. Yes, самосте, бро, самосте.
3-4 часа нужно для того, чтобы получить масло ги из обычного сливочного масла. Вот оно, ги. А, ги. Ага. After butter, then ги. Ача, 3-4 hours. 3-4 hours from in a fire. Okay, very good. Same place. Same, and 4-7-8 hours. Then I collect to butter, and butter is in a very good quantity. Then he's hot from 3-4 hours three there. 3-4 hours of fire, then he collect to ghee. Very good. Something else? Yeah. Katam? Katam. Then only one video to here, to cow milk is dropped, then add before. А, хочет показать, как они собирают молоко коровье, но сегодня мы не вышли на улицу, потому что был дождь. А вот сестра мамы Випана. Ну, такой вот, такие прекрасные люди. И реально интересно пожить хотя бы раз в индийской деревне, посмотреть, как люди живут здесь, чем они занимаются, что они выращивают. Это прекрасный опыт. Пишите в комментарии, кто хочет приехать. Я организую обязательно встречу. Возможно, будет возможность остановиться в доме Випана или каких-нибудь других моих друзей. У меня очень много друзей в Индии. И я бы хотел всех их с вами познакомить. Вот, поэтому пишите в комментарии, если хотите. Bro, if someone want to come in India and visit your place, like, and we can stay together. Yes, yes. How many people maximum we can stay, for example? Two or three. Three people? Ну, небольшое количество человек, несколько всего. Поэтому пишите тем, кому интересно, организуем какое-нибудь мероприятие. И Випан вот не против, он сам сказал. Давай. А сейчас мы делаем арахисовую пасту, потому что покупная магазины как-то ни о чем. И вот для этого, если вы хотите также приготовить, вам понадобится всего несколько ингредиентов. Это джегори, немножко оливкового масла, немножко соли гималайской и сам арахис. Кстати, у нас не оказалось оливкового масла, поэтому ребята мне показали, что у них есть настоящее масло подсолнечника, которое они сами делают. Homemade? Homemade. That is sunflowers in my home is very big quantity. You see. Говорит, что они выращивают еще и подсолнечник здесь, поэтому вот у них масло очень много и семечек. Представляете? А запах? Запах шикарный. Он different taste. Different smell. Because here is the homemade sunflower and in the my uncle machine, then for net this is oil is come. Can we go for check also see how they make sunflower oil? I try to. Okay, very good. Here come any man to pour sunflowers with then oil. He can call us and we will see. Okay. Oh, very amazing. Я попросил, чтобы показали, как делается выжимка из масла, потому что такое не часто увидишь. И вообще запах потрясающий. Просто это другая Индия. It's different India today, bro. Обязательно счищайте шкурку от арахиса. Нам нужен только сам орех. Шкурка не нужна. И главное, чтобы арахис прожарился достаточно, чтобы он был не сырым. И тогда паста, я думаю, получится намного насыщеннее, у нее будет вкус. Я делаю первый раз такую пасту. Ну, посмотрим, что получится. Вот до такого состояния, чтобы цвет поменял орех. Если у вас есть духовка, проще запечь. В Индии не существует духовок, только у современных индийцев. Поэтому, если есть духовка, запекаете и потом чистите арахис, чтобы он был очищенным. Вот время сейчас 10:30, и в Харьяне так жарко, это капец. После Ришакеша, после Масури. Смотрите, белка прыгает. Очень жарко здесь. Просто нереально. Хочу обратно. Ну что, надо доделывать пасту и выдвигаться снимать новый материал. Хотел вам показать, что следующим действием происходит. После того, как вы обжарили арахис и очистили его, просто скидываете его в другую баночку. Если попадается шелуха, вы просто его так сдуваете. Главное, найдите место, куда вы будете это делать. Вот. А все остальное
в отдельную банку скидываете. Вот такой вот способ я придумал. Ну, можете делать как-то по-своему. Также хочу обратить ваше внимание на чистоту этих улиц. Я даже побоялся сюда вот эти ошкурки от арахиса скидывать, потому что здесь так чисто. Посмотрите, как местные стараются. Это реально то место, которое называется домом, где они живут. То, что они ценят и уважают. Ни одной бумажки нету. Вот куда вы ни посмотрите, везде будет чистота и порядок. Вот чем отличается деревня от города. Друзья мои, в Индии. Имейте в виду, что вся Индия, она разная. Я не дарил, я продаю. Манго продает парень. Сколько? Сколько дайте? А? Дайте мне сколько. А? Сколько дайте? Все. Все, руки. Дайте мне. Ого. 2 килограмма продает. 2 килограмма за 100 рупий, представляете, ценник манго. Офигеть. Причем он сам на дом привозит. Very good. Ботача. Офигенный манго. Спелый, сладкий и сочный. 2 килограмма 100 рупий. Вот такие цены в Харьяне, друзья. Ого. Офигеть. Парнишка идет с грасом и не может проехать. Офигеть. Амара поди лело. Амара. Амара билело. Амара. А. Лело. Лело. Перевозит. А, я китна бадаха кара. Гай качара хай. Не, гай кана. А, гай кана. Гай кана. А, гай. А, very good. Very good. Ага, поди. А? Ага. Very good, thank you. Не, да не вас. Вот так они тут мучаются. Прохожие. Дядька вышел, тоже такой интересный. И вообще все местные повыходили из своих домов наконец-то. Что, I'm record? I'm already record. Yeah, you tell me something about today plan. Today plan is the fresh milk of the cows and for 2 times in the morning and in the evening. Fresh milk for the cows. You will do? No, I am no. My uncle and my auntie to fresh milk in the cow. Oh, let's do it. This is our tractor for farming. It's an Indian brand? Yeah, it is farm tractor. How many years? It's 1990 model. 1919? Oh, 20 years old. 22. Can we go rooftop? Yeah. It's okay. No problem. Ого, отсюда другой вид открывается. It's looking different from the roof. Но мы здесь были уже вчера. Сегодня так, зашли посмотреть, как доят коров. Ого! Да? Да. At which time they start to do milk? Milk is after 10 to 20 minutes, then take the milk, fresh milk in the cows. This is school of my village for first to fifth class only. In child is this is government school, not a private school. This is government. Is Haryana government is school is depend on the Haryana government. Which difference between government and private? Private is fees is more than high.
but government is like a free of study. This is only 1 to 5th, then more high education to next village is 5 to 12. This is next village, Fatehpur. And that school and this school also free? Free, government school is free. And English provide? English provide just no more English, but only little bit English. Little bit English. Yeah, you come here. What about quality of the school? This school is only government school. And come here, next door. Okay. Which door? Back door. Okay, you have two entry. Two entry. This is big entry, this is small entry. You come. And this is the big entry. For volleyball. You know about volleyball? I know everything, bro. I'm from Russia. Yeah, Russia. Вон там детишки. Hi, guys. Ого, какое дерево потрясающее. Огромнейшее. Any teachers here? Yeah, the electronics man, no teacher. He's only for security guard at that time. Huh? At that time only for security guard. Security guard. Chokidar. Ого. Security guard. Кон? Кон нам? I don't know this English name. Сапли? Аисты? Do you study here? What? Do you study here? No. Other place? Study in private school. Oh. Can you say something about this place? Smashing. Volleyball. For here to at the evening. Okay, they just come for playground. Playground and at the evening, but at that time is for rainy day, so is. Shut down. Come here. No problem, Baba. Школа закрыта. Yeah. This is map of Haryana. You know all. This is come down for the volleyball for at the evening. So many child in the village, so come here and play for volleyball. Okay, what do you want to show me now? This is a school. Yeah, but no one is there, it's closed. Because it's closed, it's open on that morning in 9 a.m. But better we come in the morning. Okay, tomorrow we come here and there's open. He's a student. This is the map of Haryana at that time in Yamunanagar district. Here. Окей, мы сейчас здесь находимся, ребят. This is Yamuna district. And last you stay this district. Bali. Panipat. Panipat. Before you stay in Haryana, that is Panipat. Я был в двух штатах. Здесь и в Панипате. Ну, может быть, maybe some more state. This is the capital city of Chandigarh. This is over 100 km that to that. Это Чандигар? Чандигар. Ага. Это Амбала and Чандигар. Круто, good. Something more, it's alphabet? Yeah, it's Hindi alphabets. Ого. И. И, бади. Это я не знаю. Ага, матра. Иги матра. Иги бади матра. Ри. Ри. О. Э. О. О. Бадау. И матрас А Анга. So is this something this else? This is Ganti Alpha Mathematics. Okay, numbers. Number mathematics numbers. This is English number. Для тех, кто не знает английский, one это один, two это два. Ну классно, они сделали. Здесь расписали стенки, красиво. Как вам такая школа? Настоящая деревенская школа. На таке है कभी पैर ना कभी हिम्मत आ रही है जज्बा है परिवर्तन का इसलिए सफर जारी है. Means हमारे पैर नहीं थके हैं अब लग हमारे अंदर ये हिम्मत है. We have very strong and then
Jazba is changed to the world, and इसलिए and journey is more and more in the life. You want to change the world? Yeah. From this picture? This picture is the flag of India and peacock. A peacock, bird of India. Welcome. Знали, что пикок, павлин, это птица Индии? What about now? Where we go? Go again and for short video. Ого. Ого. Никто не убирается. Это Шугаркейн. Мы вышли на территорию Шугаркейна. Для тех, кто не знает, как выглядит сахарный тростник, вот показываю. Вот все, что внутри. Здесь скрывается, это можно кушать уже. В декабре я вам показываю, что он будет вот такого размера. И можно будет уже. You know, I eat like that. In December. Yeah, in September. September, November, December, and January, February, March. Ага. April last. Okay, we will come December or September. Вот так вот, так что приезжайте в сентябре, в декабре, будем пробовать sugarcane, сахарный тростник. Друзья, не забывайте подписываться на канал Work and Travel, подписывать своих друзей также, рекомендовать, как рекомендует Випан своим соседским деревенским друзьям. Также и вы рекомендуйте, рассказывайте. Если вам реально понравилась какая-то серия, потому что серий действительно много, каждый день ролики выкладываются. Не знаю, что вы полезного из этого находите, но как минимум вы узнаете этот мир, узнаете много всего необычного, другие страны вы смотрите. В данном случае это Индия. Вот они, дети. Все, see you guys. Намашкар, пирмиленги, энданиват. Вот, фоткаемся с детьми сейчас. This is the cow for to fresh milk. Then here my auntie and uncle. And kick your leg on the beach, go for cow, this is a cow to give fresh milk for my uncle and auntie, and this drop here in the baskets And this is basket to give to milk and evening and morning. Then process to another. This is how many liters? Depends on the conditions. How many liters? Depends on the conditions. How many liters? Two, three liters one time. Three or four liters. Just three. Three or four. Depends on the conditions. Not this ten. Not ten. In Russia, 10 people write. No. Depends on the cow. Variety of cow. And many cows give to 10 liter and really? Yeah. 10, more than 10 liter. This cow, how many? This is 3, 2, 4, 5 around. Короче, он сам не one знает. One time. You don't know, I guess. One time. You don't know because you don't okay. Make it. Okay. How many liter do they buy, grandma? 3 or 4 liter. Yeah, but no one give you 10. Variety of cow. This not cow give to 10 liter. Ого. Дорога до дома. And one video also put of river. Let's go. Hello. This is the pray to place. Huh? Pray to God. Pray room? Pray to God. Комната, где они молятся. Во, let's go there, bro. Чало. Что там за переработка дерева? Это намного интереснее. This is wood factory. Ого. Of the best English, bro. Парень только учит английский. Фактически не практикует его. Намашкар. Че? Ого. Что-то интересное. Что за дерево?
Намашкар. Ого. Что за дерево? Вич 3. Сафеда. Сафеда? Липтис. Липтис? Липтис. Да, что такое липтис, знаете? А, липтис. Only one? Only липтис. Are popular. Вот хода пед. Липтис. А, эвкалипт. Эвкалипт это вот дерево оно. And what you doing after from this machine? This machine is drop air and this is this pipe. Bro, best English you can explain. I don't understand what you're talking. Okay. Ну, в общем, с этой машины, судя по всему, оно идет раскрытие дерева. Разрезает его и превращает вот в такие листы. Fire. Heat, fire. Mm-hmm. Ну, какой-то материал идет на изготовление фурнитуры, а все остальное идет на продажу, как мусор, как средство топлива, я не знаю, там, ну вот, на выброс то, что не подошло. Здесь реально много всего интересного. Машка, а у них там что? Комната. Комната отдыха. Кяо, а? Кяхэ. А, катинг. Ого. А вот они вот так режут. Это как бумагу мы режем. Так же он режет. Гуд. Машка. Как вам это место, друзья? Бывали ли вы в такой Индии? Ну тут прям нормальная такая движуха идет. Конечно, сюда желательно утром приезжать, когда вот эти машины запускаются. Лакди не хиа кача мал. Here is not a raw material is present. Raw material not present. You not work? Everything is done. Everything. А у них у них уже все сделано, поэтому они не запускают эту машину. Which work is next? Because here is raw material is not come from the fields, outside so area. Fields, so that's time is factory is not start. Your next time is you come then start. Uh-huh. Atam, you stay there? Yeah, these labor rooms. Ah, рабочие живут там. Ого, понятненько. Again? Красовкау. Видно вам вот эти домики? Там хранится еда для коровы. О, вот sugarcane готовый. Ready sugarcane, бро. Вот, cow grass. No, this is for fire, cows. Лепешки, навоз, для навоза.